После того, как у меня появилась BMW E36, не давали покоя два момента. Первый — ужасный скрип тормозов. Стоит немного потолкаться в пробке, и сразу звук будто металл об металл. Плюс тормоза были не плавные, а резкие и дерганые. Напомню, тормозную жидкость менял ранее, так что дело точно было не в ней. Второй момент — развал схождения. На неровностях руль иногда чуть уводило, будто что-то смещается. В итоге поменял колодки, стояли Bosch. Но почему они скрипели и осыпались, непонятно. Возможно, перегрели. Если есть мысли, пишите в комментариях. Интересно ваше мнение. Тормозные диски ровные. Скрип полностью исчез. Ходовую проверил, все в порядке. На развале оказалось, что левое колесо немного смотрело внутрь. Теперь все четко, ничего не скрипит и не тянет, и можно кататься на уверенных щах.